Всем привет! Сегодня хочу сделать небольшой обзор на свое новое приобретение. Это компрессорный ингалятор Nebulizer. Заказала его в интернете, ссылочку оставлю в описании под видео. Ингалятор фирмы Bewell, уже не раз приобретаю их товары. Сейчас покажу вам, как выглядит сам аппарат. Есть вот такой небольшой мешочек. В мешочке хранятся все детали, которые нужны. Запасные фильтры, 5 штук, насадка для ингаляции носа, 2 масочки, одна для взрослых, одна для маленьких, на такой вот резиночке, вторая резиночка, воздушный шланг достаточно длинный и емкость для растворов, не знаю, как правильно называется. Это все составляющие ингалятора и, конечно же, сам компрессор. Огромнейший плюс, что очень длинный шнур. Очень удобно. Фильтры нужно менять хотя бы раз в месяц, либо если они у вас испортились, меняются они таким образом. Снизу компрессора есть вот такая вот маленькая штучка. Достаем ее и меняем. Давайте посмотрим, как он работает в деле. Вставляем в компрессор воздушный шланг. Без разницы какой стороной. К шлангу прикрепляем вот эту емкость. Эта емкость открывается. Сюда вливают растворы различные. Физраствор, допустим, с лазолваном или с пульмикортом или что-то еще. Плотно закрываем. Сегодня я вам покажу в холостую. И уже к этой емкости прикрепляем либо масочку, либо мундштук для ингаляции носа. Ингаляцию носа мы обычно не используем. В большинстве случаев это у нас маска. Делаю я эту ингаляцию и ребенку, и себе. Очень удобно. Давайте попробуем включить. Обычно здесь идет пар, но так как сегодня зарядили в холостую, чтобы вам просто показать, ничего нет. Компрессор сам по себе не такой уж и шумный. Очень удобный, компактный. Чтобы ингалятор прослужил вам очень долго, бережно к нему относитесь и делайте все по инструкции.